Паром уходит. Сука, вот сегодня он уехал на 9 минут позже. А вчера вот не мог он задержаться. Из-за него я теперь сутки торчу тут. Такая махина, капец какая. Просто большая махина. Вот он погнал. В Данию по Северному морю. Капец какой большой. Не, ну ДФДС, наверное, больше. Но это тоже не маленький, не маленький. Тоже красавчик такой, ух. Это я утром на нем поеду. Вот так вот. Всем удачки. Пока-пока.